Життя це вічність у мініатюрі. Герой програми поєднав собі таланти бізнесмена та артиста. Майже десятиліття тому, розпочинаючи власну справу, він започаткував циркову династію. Я с 1982 -го года занимался цирковой студией. И как любой ребенок, например, кто-то там боксом занимался, да, хочет стать боксером, кто-то занимался футболом. Я, в принципе, занимался, конечно, я ходил на пять разных кружков: и на бокс, и на футбол, и на цирковую студию, и на судомодельный, и на туристический. То есть я ходил везде. Я был мальчиком активным. Поэтому для меня было очень важно свою энергию куда-то как бы выплескивать вот в эти вот, в все, в все студии. Потом у меня остался футбол и цирковая студия. Я очень хорошо был футболистом. Вот. И очень хорошо занимался цирком. То есть талант у меня проявлялся и, и там, и вот как-то во время время мне отец говорит, давай, наверное, выбирай. И вот я приоритеты отдал цирку и стал артистом цирка. И это, знаете, я очень сложно сказать, откуда это. Это просто вот шло, у меня это получалось. Я не убегал от сложностей. Микола Кобзов, президент асоціації циркова спілка Кобзова, заслужений працівник культури України. Народився 25 жовтня 1973 року у Вінницькій області. До 1989 року займався у цирковій студії. У цьому ж році почав працювати артистом цирку в північно-осетинській філармонії. В 1999 році організував цирк Кобзова та виїхав на гастролі. У 2002 была организована ассоциация цирковая спилка Кобзова, одруженный батько двух донек». Моя семья уже привыкла, что я в цирке, и когда э, я начал э, свою карьеру как руководитель, то любой цирк это семья, и чем больше есть членов семьи, чем успешнее, в принципе, руководитель. Э, есть на кого положиться, есть кому э, доверить коллектив, с поехать на отчет, там или еще куда-то, потому что цирк держится на человеческом факторе. Я сразу же, как только стал руководителем, первого, кого привлек, это отца. Я говорю, папа, поехали, у него был опыт, э, сейчас скажу, он был председатель кооператива. Э, извините, зам представителя кооператива. Он оттуда уволился, пришел ко мне и начал мне помогать как бы, руководить. Вот. Руководил я, он просто подсказывал, как человек с опытом да, в определенных. Нюансы. Я взял медведей, купил их в Оренбурге. Хорошие медвежата, маленькие, они у меня дома маленькие-маленькие, соски мы их кормили. И я их отдал человеку, который должен был быть дрессировщиком, за ними ухаживать, воспитывать их. Но он начал тоже себя плохо вести, начал пить, начал за ними не следить. И мне пришлось его уволить. И я искал человека надежного, которому может доверить животных. И я обратился, в принципе, к Вове. Вова – это Танин муж моей сестры. Я говорю, Вова, так и так, как? Я говорит, всю жизнь, говорит, ну, ну там, грубо говоря, ручком проработал, сахар в грузил, буду с медведем работать. Я говорю, пошли, мы подходим к клеткам. Я говорю, заходи, говорит, куда? Я говорю, в клетку заходи. Говорит, там же говорит, медведи. Я говорю, правильно? Вот надо говорит, себя перебороть, зайти в клетку с медведем, чтобы потом с ними начать работать. Я ему показал, как это делается на собственном примере. Зашел, вывел медведя, одел наморник. И потом его заставил это сделать. Затем я нанял хорошего дрессировщика, который 45 лет дрессировал медведей. Они полгода сидели на репетиционном, и он ему передавал эти знания. Школу дрессуры, как ухаживать за медведями, повадки медведей. Ну, и вот он стал очень хорошим дрессировщиком. А Таня я купил крокодилов, купил удавов, купил ягуану. Вот. И мы сделали ей номер экзотику. Вот. Нанял режиссера, хореографа, ей поставили танец, костюмеры сделали костюм. І от вона через три місяці у нас вийшла з сольним номером своїм. Як говорить сам Микола, бізнесмени вважають його артистом, а артисти бізнесменом. Він же називає себе еквілібристом, що балансує посередині. очень часто, знаете, бывает, ты идешь, например, по какому-то пути, и есть какие-то сложности, думаешь, да, вот там вот легче, и начинаешь идти по другому пути. Потом вот, когда человек меняет много-много профессий, я не считаю это хорошо, потому что, в принципе, он не достигает ни в одной профессии на сто процентов успеха. Я с 1982 -го года занимаюсь только цирком, больше ничем не занимался. Я, да, я подрабатывал, я ездил в Грузию на мандарины, я работал грузчиком, я э, работал у папы э, кооперативе, потому что в 90-е годы нам платили 10 долларов в месяц. Выжить за такие деньги невозможно. Понятное дело, что цирк на какое-то время стал как хобби, которым я занимался, а зарабатывал деньги, я где-то там вагоны подгружал или еще что-нибудь делал, понимаете. Потом оно как бы все наладилось, я стал э, сам организатором, я выработал свою систему, как, как цирк должен работать, как должен зарабатывать. Я задумался, почему вся Европа зарабатывает на цирках, а у нас это считается неприбыльным, понимаете? Ну и так далее. То есть я выработал свою систему, которая до сих пор работает. 12 цирков работают по этой системе. Мои цирки очень многие, кто умудрился там как-то там вытянуть с моих цирков систему, увел и, и конкуренты такую же систему сделали. То есть как бы моя система работает сейчас практически на всех цирках в Украине. Вот. Ну, как бы нет, говорят, э, дыма без огня. То есть это, э, я к чему, что когда ты э, что-то делаешь, то все равно тебе берут пример, потому что видят, что это успех, это правильно, поэтому это распространяется. У меня такие идеи очень часто, которые просто доходят. Не то, что они не несут, они а не заранее уже не несут доход. И как я буду комплиментально объяснять, что нам нужно забрать деньги и сделать музей, на который надо выбросить 150 тысяч долларов, который вообще никак не будет нести никакого дохода просто нести какой-то имиджевый характер для всей страны. Первый вопрос будет: зачем нам эта страна? Нам деньги нужны, понимаете? Это у меня, у меня другое. Я это делаю прежде всего еще и для себя, вот, потому что у меня, ну, наверное, что-то здесь сидит внутри, вот. И э, музей это как, наверное, подтверждение того, что мы серьезно занялись церковью. Понимаете? Потому что все, что я делал, ну, это многие делают, там, цирки, программы, там, ну, это все хорошо, отлично. Это уже мы выпустили книгу киевских цирков, начиная от первого шепито заезда, заканчивая нами уже, то есть, ну, как бы вот такая. Вот, мы выпустили альбом цирковых песен, мы открыли музей, мы еще сделаем фестиваль, откроем школу для цирковых детей, и будет все супер. Это только потому, что я это люблю, я этим живу. И если я это делать не буду то я сам себя потом э, буду морально как бы снутри поедать. Э, у меня была возможность, а я этого не сделал. То есть всегда человек должен делать то, на что он реально способен. И ни в коем случае от этого не отказываться. Что потом пройдет какой-то период времени, ты просто будешь жалеть о многих вещах, о которых я мог бы сделать и не сделал. В значній мірі завдяки Кобзову українська церкова школа почала завойовувати світове визнання. У 2006 році його цирк відвідала президент міжнародного циркового фестивалю в Монте-Карло принцеса Стефанія. Цей візит додав авторитету не тільки цирковій трупі, а й Україні загалом. У году, 21 році, 21 іюня, принцеса Стефанія приїхала, мої діли гала концерт. От, прийшов просто з успіхом. Я приезжал к ней обратно с ответным визитом она приглашала нас в гости на свое это как как это называется царский прием вот там был князь она была гостей гости были ну, которых просили я был вот. это очень конечно интересно потому что знаете когда ты приезжаешь и попадаешь на такое мероприятие это очень внутри какое-то подтверждение, что ты не зря что-то делаешь, хотя бы где-нибудь это, это надо. Принцесса Стефания больше любит классику. У них там вообще принцесса классический цирк больше, чем творческий цирк. То есть для них нужны трюки. Чем мощнее трюки, тем лучше. Чем они смертельней, тем они больше понравятся. И чем, то есть вот э, Монте-Карло вообще для всех, да, мы его называем так, туда люди едут убиваться, чтобы взять какую-то какое-то золото, либо какое-то серебро, либо бронзу даже, понимаете? Туда просто идет убиваться, потому что все понимают, что если он не сделает какой-то смертельный трюк, один хотя бы в номере, то он ему там не видать даже, он туда даже не попадет. Но чем он там опаснее, тем у него больше шансов взять золото. Я занимаюсь общественной деятельностью, делаю так, чтобы цирк популяризировался, чтобы он был моднее, чтобы его, его больше уважали, чтобы нас уважали в Европе как цирк. Как цирк украинский цирк, вот, чтобы она знали в Европе, как об украинском цирке, ну и так далее. То есть это более такое политические или там общественные вещи. Я уже был на двух съездах, один был в, в Монте Карло, один был в Москве. Вот Монте-Карло это был первый, поэтому меня просто просвещали, что что, чем они занимаются, как они это, ну да и так далее. И тому подобное. Но в Москве уже было м, четко затронуты определенные вопросы. Первое это животные в цирке, как изменить отношение людей к тому, что в, цирке, в цирках к животным относятся хорошо. И вопрос обсуждался воспитание цирковых э, детей, потому что так получается, что э, артисты возят детей и теряют э, учебный процесс, то есть создание школ. В Европе будет где-то три или через две школы, где артисты смогут уже на гастроли оставлять в этой школе ребенка, его будут давать общеобразовательные, их понятное дело по по специальности, по цирковой специальности будут давать ему школу. Мое желание то, чтобы одна из школ была в Украине, потому что у нас здесь хорошая школа, я имею в виду школа цирка, вот. И, ну, я думаю, что для них это будет дешевле, все-таки. Ее сделать здесь, чем ее сделать там. Единственное, что у нас проблема с языком, но я думаю, мы тоже это будем как бы решать. Чудовый организатор и громадский деяч, Микола Кобзов выявился очень тактовым и та мудрым батьком. После твоего ухода, дела, как правило, все рушится, если его никому передать. Старшая дочь, она занимается вокалом, ходит на танцы и ходит на театральный. То есть три кружка посещают. Младший есть, занимается акробатикой. Причем акробатика занимается примерно по 4 часа в день хореографией и занимается вокалом. Никто из них вроде как напрямую цирком не занимается. Но все эти профессии очень легко трансформируются в цирк. То есть я знаю, как это сделать. То есть я им даю сейчас базу. Ну, базу и право выбора. Если я сейчас конкретно начну ставить на колью цирка, у них не будет выбора. Понимаете? А если они выберут на каком-то этапе слово «цирк», скажут «папа, я хочу работать в цирке», без проблем. С такой базой, как у них, я им сделаю номер в любом случае. Я хочу, чтобы у них был выбор. Понимаете? Но поверьте мне, мне хочется, чтобы кто-то из них выбрал сыр. До встречи за тиждень!